На берегу горел костер. Его оставили туристы. Неподалеку жил бобер. В корнях черемухи душистой. Не думал затухать огонь, коварным ветерком играя. Задумал сжечь вокруг все он, к живому жалости не зная. Бобер решил спасти свой кров. Отал лап, не покладая. Вокруг костра он вырыл ров, так от пожара дом спасая. Дымил бессилие костер, трещал все тише, затухая. На берегу стоял бобер, и с ним семья его большая. Ребята, знайте, что всегда оставленный огонь беда. И только в сказке есть бобер, способный потушить костер.